Скажите, вот лучшая инвестиция у вас есть, а вот проект под названием «Выброшенные деньги», допустим, есть такое в вашей истории? К счастью, в нашей жизни не было такого случая, чтобы мы выбрасывали деньги на ветер. Мы всегда инвестируем в очень огромные деньги, и у нас всегда это получается. Давайте пофантазуем, например, такая ситуация, и у вас есть возможность вырешить любую проблему в вашем регионе, але только одну. Что это будет за проблема? Це буде проблема міжрегіонального транспорту. І я вам скажу чому. Якщо ми зможемо зробити транспортно логістичний центр, то я думаю, ми наповнимо всі проєкти. А це і туристичні наші можливості, і промислові можливості, і гуманітарні можливості. Я маю на увазі університету новим змістом. Я дуже благодарен своїм землякам за терпіння, за уваження к нелегкому труду. Многих тысяч людей, которые под именем городской команды приводили в порядок наш город. Сегодня эта высокая награда, наверное, больше принадлежит моим землякам. Бывает, что э, разные города называют, им присваивают какие-то такие сокращенные названия. Нью-Йорк, каменные джунгли, Москва, большая деревня. Вот как бы вы охарактеризовали Харьков? Оазис жизни. Несколько десятилетий уже зал смеется, когда выступает Жванецкий. У вас такая однообразная реакция не утомляет? Нет. На мое однообразное творчество это такой однообразный ответ. И я считаю, что абсолютно точно, точная реакция публики, я ее добивался. Я добивался двух вещей. Узнаваемости, от чего сейчас страдаю, и понимания, от чего сейчас Ликуют. Ну а есть рядом такой человек, который может себе позволить сказать а, в качестве отзыва, ну так себе. Есть у меня несколько человек таких. Одного я собираюсь уволить к чертовой матери, что? а со второй живу. Что же такое надежный банк на самом деле? Это банк, который никогда ни при каких обстоятельствах не разочарует своего клиента. Он всегда оправдывает ожидания. Вы сами лично храните деньги в своем банке? Лично сам храню. Под большой процент? Под стандартный. Когда-то Астап Бендер говорил, что страховой полюс э, нас бережет от всего. Вы действительно так считаете? Как думаете? Ну, наверное, от всего только может сберечь Господь Бог. Но страхование на самом деле может основные риски забрать на себя. Те риски, которые человек, которыми не умеет управлять. А чего застрахованы вы лично? Я, застрахован, я застрахована. Я застрахована жизнь. Застрахована життя моєї сім'ї. застраховані автомобілі мої, застраховано все імущество. Очень багато. Коли ви можете прийти додому і сказати, сьогодні був успішний день, сьогодні я спрацювала на відмінно. Знаєте, кожен день для мене успішний, тому що е мені червоніти що, от за всі ці роки, які я працюю на телебаченні, тому слава Богу, не треба гнівити його. Є така людина, яка може гарантовано покритикувати. Це мій поханий чоловік. Зазвичай він додає ложку дьогтю в діжку з медом. От, і я йому вірю і довіряю. Треба знати, що погано в тобі, що погано в твоїй роботі. Тому що треба це виправляти, тому що на телебаченні, якщо ти не виправиш, то телебачення виправить тебе. Я вважаю, що такі. Церемонии и такие э, награды должны существовать в нашей стране, чтобы развивать культуру, развивать патриотизм э, украин, у украинцев. И хочется пожелать, чтобы чем можно больше у нас появлялось таких людей, которые заслуживают награды Человека года. Процветание, наверное, в, в творческого, э, собирать полные залы приглашать побольше известных людей, делать эту популяр... не только популярную программу, но действительно, чтобы ...э... ...э... люди, которые приходили сюда и побеждали, гордились этой премией. Мне бы хотелось пожелать церемонии Человек года всегда удивлять и всегда идти нестандартным путем. Я бажаю э, церемонії людина року завжди залишатися актуальною, відповідати тому, що відбувається навколо, бути, э, йти в ногу з часом і святкувати ювілеї з таким розмахом, яким дозволяє не тільки фінансове становище, але і уява. Робота проділена огромна. Я очередной раз слишу масу компліментів. Значить, ми год трудились не зря. хотя було дуже тяжело. У была идея три девушки, ведущих и один мужчина? Да, моя. Могу сказать, что над этой идеей мы работали э, с июля месяца прошлого года. И лично моя была идея пригласить Русладу Пысанку и Машу Ефросинину как двух абсолютно харизматичных ведущих актрис, которые, я считаю, свою роль исполнили блестяще просто. Кадимирич, мы всех просим пожелать что-то на будущий год церемонии Человек года. Вас не можем не попросить. Ой, ну следующая церемония юбилейная, 15 Это обязывает сделать ее, наверное, еще лучше. Но сказать просто лучше, это мало, да? Но 15 это 15 -е. Мы приложим силы все к тому, чтобы 15 превзошла и 14 и 13 и 12 -ю. А пожелать я всем хочу мира, добра, спокойствия и всех гостей, которые были сегодня. Мы ждем э, через год, 19 марта 2011 года, на 15-ю юбилейную церемонию. Юрий Горбунов предположил, что должны выйти все номинанты за все 15 лет. Стараемся это сделать, если соберем, да.